Всем привет! Спасибо, что подписываетесь на мой канал. Сегодня у нас в гараже Opel Zafira 2006 года, 1.6 экотековский мотор, 16-клапанная. Приехала с такой проблемой: стук в районе клапанной крышки. Ну, подозрение такое, либо зазоры клапанов, либо еще что-то такое. Ну, сейчас будем разбирать, смотреть. Так что смотрим, что будет дальше. Вот такой вот моторчик. Такой очень распространенный в опелях. 1.6, 16-клапанный. Сейчас, наверное, вскроем эту крышку. Глянем сначала зазоры. Если все зазоры в порядке, то полезем в коллектор. Потому что стук идет где-то вот в этом районе коллектора. Вот такой стук в этой машине, но после прогрева он еще сильнее становится. Вот так она выглядит, когда сняли крышку клапанов. Только немного с нагарчиком желтым, с таким. Масло, походу, какое-то заливали немножко плененькое. Зазоры в порядке. Сейчас дальше полезем. Снимем дроссельную заслонку. Посмотрим, что там. Потому что стук с района дроссельной заслонки, где-то оттуда. Вот такая болезнь этих двигателей. Начинает стучать впускной коллектор. Внутри там разбалтывается все. И потом стучит. Сейчас открутим и посмотрим, что у нас там стучит. Так, теперь другую сторону нажать. Итак, сняли впускной коллектор. И что мы там видим? Звук, скорее всего, вот он. Слышите? Вот эта штука болтается. Даже видно, что она вот блестит, ее выбила. Вот края эти повыбивала. Вот и здесь, вот здесь. Сейчас открутим ее, разберем и посмотрим. Система, конечно, не внушающая доверия. Вот она здесь блестящая, все она разболталась и стучала. Сейчас положим сюда герметика. Вот здесь такие пятачки резиновые. Они уже немножко просели. Либо подложим сейчас сюда шайбы резиновые. Вот в эти пятачки. Чтобы они немножко прижимали лучше ее.
Сейчас соберем, поставим, потом посмотрим, что у нас получится. Ну так, все, коллектор поставили на место, все собрали. Сейчас будем делать пробный пуск. Сейчас заложу машину. На холостых работает тихо, никаких стуков нет. Сейчас дам немножко газу, посмотрим, как оно будет. Все отлично. Ну и между делом попросили еще снять тонировку. Машина из России, так что, чтобы поставить на учет в Беларуси, нужно снять тонировку. Будем еще с нее снимать тонировочку. Прогрели, и теперь потихонечку ее тянем, чтобы клей не оставался на стекле. Потому что клей потом отмыть такая проблема. Вот так потихоньку и снимаем. Тонировку сняли. Вот как она выглядит без тонировки. Все светленько. Тонировки нет. Так вот. Где-то полчаса понадобилось ободрать вдвоем всю машину. Время 20 минут 2 ночи. На улице ночь, а мы заканчиваем автомобильку. Вот так она уже постояла, поработала. Все тихо, ничего не шумит, не стучит. Так вот такой сегодня у нас был ремонт Opel. Так что кому понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем, кто подписался, спасибо большое. Всем удачи, всем пока.